У вас, дорогие друзья, меня зовут дату Кардава, а мы что? находимся в Тбилиси, район называется, это самый центр Тбилиси, Грузии, соответственно. Я сейчас хочу маленькую экскурсию сделать вам в компании ИВАСА, в нашем центральном офисе представительства в Грузии. Пожалуйста, Дадо, снимаю это мой партнер и друг Дадо посмотрим. Камок, ты Это А, просто аргамомил. Это такое грузинское местное слово для тех, кто хочет потихоньку учить грузинский язык. Вот это наш офис, пожалуйста. Наш особняк, в котором расположено представительство Вивасан Грузии. На первом этаже тренинговый зал. Ну, это так вот снимает эти экзотика да, и фауну, экзотика, да, очень красиво здесь, правда. Да. Сейчас это, это вы увидите на моем блоге, Ютубе, и мы готовимся к презентации. Презентация будет проходить каждый день с понедельника по пятницу, а в субботу будут проходить такие клубные, клубные вечера, чтобы люди и веселились, и раз, э, знакомились э, в неформальной обстановке, без доступа, хотя в тоже можно. Э, и у нас такое вечеринки. И эта вечеринки тоже будет прямо трансляция, потому что наверное, нам дают такую возможность, мы будем его пользоваться, мы технически хорошо оснащены, мы знаем и умеем это делать. И чтобы везде э, на слуху было, в социальных сетях, в фейсбуке, в твиттере, в викинге, в диге, в майспейсе, в ютубе, и в блогах и наших сотрудников. То есть что это сделает? Это объединит людей, вивасановцев всех стран. У нас на зуб будет вивасанцы, вивасановцы всех стран, объединяйтесь. Пожалуйста, сейчас посмотрите. Вот посмотрите, вивасан. Красиво, не правда? Да. Вот. На первом этаже есть э, такой конференц-комната, где люди приходят. Общаются между собой, ведут э, личные встречи, ну и какие-то презентации. На втором этаже административ, административная часть, склад, где административный персонал будет делает все для того, чтобы для того, чтобы для того, чтобы, для того, чтобы, для того, чтобы... клиенты постоянные клиенты, те, которые 10 лет уже зарекомендовала продукция великолепно себе. И просто приходят и э, с хорошими скидками, э, с хорошим обслуживанием, с хорошей диагностикой, с консультациями врачами. В общем, все, что нужно для удовлетворения клиента на втором этаже. А на третьем этаже генеральный директор, Иван, наш генеральный директор, прекрасный менеджер, хороший собственник, бизнесмен. Которая уже 10 лет возглавляет представительство. Ну, и там же персонал, бухгалтерия, но ну, все, что необходимо для активной и успешной деятельности компании, представительства швейцарской компании Виваса. А сейчас, мы, я вас приглашу на первый этаж. Вот здесь у нас будут регистрироваться люди. Вот здесь будут у нас стоят стол, стул, флажки и регистратор нашей команды поддержки, которые при правильно хорошей организации э, презентации будет максимальный эффект. Правда, Дат? да? Да. Вот здесь мы будем кофейную паузу делать. Здесь представлены Дальше. все все прелести нашей компании. Будет дежурный по кухне, дежурный по кухне. Будет Давид у нас, он очень хорошо готовит. Здесь в таких встречах общаются люди между собой, консультанты приглашают своих, личные встречи проводят здесь. Ну и, конечно, вот сейчас мы готовим здесь презентацию для 30, 40, 50 человек. Здесь с комфортом э, помещается и так дальше, и так дальше. Здесь, э, это наш э, телевизор, здесь будет через компьютер э, связываться. Э, мы будем проводить э, презентации в PowerPoint, и будет прямая трансляция через веб-камеру, для тех, кто через Facebook и социальные сети будут подключаться, чтобы они тоже видели нашу активность, как активно мы будем работать. Потом плечат, который здесь будем писать о бизнесе, о расчетах, тренинги будем вести и так дальше. Ну, конечно, продукция, когда будет представлена компания, партнеры и та продукция, которая нам активно промоутирует и продвигает на этот на Грузии. Но что я сейчас хочу сказать, самое главное. Я хочу э, каждому из вас, особенно коллегам, особенно тем из разных стран России. Слава Богу, сейчас российско-грузинские отношения налаживаются. Знаете, какой в Грузии сейчас очень хороший дух потому что ну, все, что было после любой кошмарной ночи, наступает утро. И очень важно, что сейчас и политики на своем уровне, и просто нормальные люди, обычные люди, скажем так, на своем уровне. И мы, бизнесмены, коммерсанты, особенно, которые маркетингом занимаются. И вы знаете, что у нас нет границ, особенно с использованием компьютера, интернета, социальных сетей, интернет-ресурсов. И я что хочу сказать. Я создал группу. Во-первых, создал всю систему 1 плюс 21, что это такое, вы потом в дальнейшем будете узнать, мы всю информацию будем вам давать. И э, самое главное, что мы хотим подружиться с коллегами из России, из Казахстана, из Украины, из Америки, из Болгарии. В 30 странах компания либо сам представлена. Ну, сейчас я не буду говорить о потрясающей продукции, Швейцарии, это экологически чистым, ну и так дальше, и так дальше. Об этом уже много вы можете прочитать. Я хочу вам новый импульс дать с учетом моих знаний и огромного опыта, как мы сейчас будем структуру строить вместе с моими партнерами и вместе с коллегами. То есть один один из важнейших моментов, что является позднейшим моментом является то, что э, представьте сейчас, вот Светлана Елена, которым я подружился очень, э, через помощь Фейсбука, и э, Светлана Веретенникова, ну, многие, многие, сейчас всех э, не смогу перечислить, вот если вы структуру сделаете здесь, в Грузии, через Фейсбук, познакомьтесь с Георгием, там, не знаю, с Коте, с Урабом и так дальше, и так дальше, и представьте, что вы э, будете приглашать на наши презентации. Хорошо, хорошо. От вас они должны сказать, помните, как раньше говорили, я от Ивана Ивановича. Их встретят здесь, зарегистрируют, вы, вы, естественно, зафиксируете это, и они зарегистрируются в вашу структуру. Посмотрите, как хорошо. И самое главное, что оборот их, их успех. Вам хорошо в Москве, в Казахстане, в Украине. И, и, где, то система позволяет, система учета и отчетности компании позволяет это работать в любой стране. Поэтому в Фейсбуке, в Твиттере, в социальных сетях, в моем мире не просто надо сидеть и кликать, а нужно активную деятельность вести, увеличивать вашу оборот, оборот компании, оборот структуры, оборот каждого из нас, потому что э, наши у нас... Простая очень формула. Нет контакта, нет контракта, нет контакта, нет, нет контракта, нет комиссионных. То есть наша задача что сделать? Использовать возможности интернета, социальных сетей, выйти на коммуникацию коммуникации создать, познакомиться, представить и пригласить на презентацию. Презентация уже будет хорошо организована и понравится людям, понравится, зарегистрируется и вам будет хорошо, вам будет хорошо, нам будет хорошо, склад будет работать, оборот будет расти, комиссионы больше будут выплачиваться, мы активнее будем э, встречаться с друг с другом в виртуале, то есть в онлайне, в интернете, а потом мы с этим хотим сделать потом. Я сейчас не интригую вас, просто хочу сказать, что через месяц-два, когда наша структура вырастет и очень много активных партнеров появится, я хочу сделать такую международную конференцию, то, что касается так называемого MLM бизнеса или сетевого маркетинга. И вот так и будет называться сетевой маркетинг. Пирамида афера или система распространения товаров и услуг. Ну, вот к этому нужно подготовиться, для этого нужен нам, мне лично и моим партнерам, нужен успех, конкретный успех компании Виваса. Тогда я смогу это, представить эту тему совершенно в новом облике, в новым эффектом и с новыми, знаете, э так называемый сетевой маркетинг большинство осмысляют как эмоциональный бизнес. Знаете, вот я сам на себя испробовал вот, традиционные слова, традиционные выражения. А сегодня у этого блестящего вида бизнеса есть новые подходы. Вот и я с вами и мои коллеги будем делиться этими новыми. Ну, так э, возможно, что в Грузии появляются новые подходы. Почему? потому что мы работаем над собой и нас нас интересует все современное, ультрасовременное. А сегодня современные технологии требуют блестящего знания интернета, социальных сетей, интернет ресурсов, коммуникации и так дальше. Итак, я вам представил маленький очерк, сделал о, о, о сам Брусья, нашей компании. Это такой первый импровизированный ядовит через iPad iPhone, он сейчас снимает меня, а следующий мы уже более профессионально подойдем к этому. Зато мы создаем свою историю. Историю успеха каждого из нас и всех вместе. Удачи вам, успехов. И э, я хочу от всей души пожелать вам человеческого счастья и профессиональных успехов. Пока-пока. И вас, Ангрузия, вам желает всего самого хорошего.